На протяжении 2020 года все вы видели ремонт автомобилей, который я выкидывал. А теперь пришло время познакомить вас с хозяевами этих автомобилей. Поэтому будет это видео называться «Коллаборация». Сегодня я подзакину один человечек, будет рассказывать. Будем задавать вопросы. Давайте вы придумайте, какие, к примеру, задать вопросы. А самые лучшие, которые мне понравятся, я поставлю, что да, эти вопросы будут. И там, порядка 5 вопросов будем задавать клиенту. И уже будем отсюда отталкиваться. К примеру, как качество ремонта, такие вот моменты. Все по-честному будем. Ну, скажет плохую бяку клиент, да ради бога, пускай скажет. Это его право, да, поэтому... Мне интересно узнать, вам будет интересно узнать. Так что пишите комментарии, какой лучше будет вопрос задать. Выберем 5 хороших таких вот вопросиков. И, соответственно, потом мы их будем озвучивать в каждом видео. Именно вот в такое вот тематическое видео, которое именно про будни, не ремонт. Так, прошел день, сегодня поменяли ГРМ. Пару вопросов, давай, так, не расстраивайся, все нормально. Смотри, первое, как тебе прошел совместный ремонт, который потратили практически полдня? Как оцениваешь? Да, отлично. Отлично, да? Время... Много познавательного. Ну, это самое главное. Смотри, время 22:29. Мы закончили твою машинку, сделали все, поменяли ГРМ, все работает. Узнал, что ролик имеет свой износ. То есть, какие-то такие вот моменты расскажи от себя. Ну, вообще, за этим нужно тщательно следить. И вот даже я, когда брал машину, я не знал, менялось, не менялось, но решил, конечно, все это поменять. Это правильно. Вот. И в итоге, да, ролики были подизношены, на что Саша показал сразу. Вот. В общем, все прошло здорово, хорошо. Заодно дополнительно посмотрели свечу накала антифриза, подогрева. Вот. Как бы все прошло отлично, мне очень понравилось. Вот, все сделано качественно, хоть и долго, но самое главное качественно. Вот. Советую, обращайтесь. Все, спасибо большое, что приехал. Этот человек приехал, который изначально не планировал ремонт, но он набрал, спросил, можно ли будет приехать, да или нет. Я объяснил, что есть 2 машины, которые должны будут приехать на ремонт. Я ждал те машины, но я говорю, давай попробуем такой вариант, что ты приедешь, если получится, мы тебя сделаем. В итоге так и получилось, он приехал, сделали. Те, которые были по договору с машины с самого утра, будут на завтра. Так, Реношку сейчас выгоняем мы, Рено выезжает. Машина на завтра, внеплановая, замена ступичного подшипника, колесо болтается, приезжал на осмотр неделю назад. После этого будем делать Toyota обязательно. Машина готовая, клиент не приехал, не забирает, неинтересно. Походу, машина ему то ли не нужна, то ли не знаю. Короче, смысл такой, что мне особо их поставить-то некуда. Надо снег будет дальше чистить, поэтому как-то так, ребята. Серега, будешь смотреть это видео, большой тебе привет передаю, отпишись, пожалуйста. Вот, так что как-то так. Все. Надо будет мне учиться потихонечку делать именно такой вот контент, а оттуда уже будем дальше отталкиваться. Время 22, почти 23, там сейчас пока мы это разгоним, уже как раз в 23 уехали. Загнал М-Гранда, разогнал машинки, отпустил Реношечку, время 23:15, поставил свою машиняку на прогрев. Подогнал эту, которая нужна срочно была, которая не срочно. До Цитрика так и не добрался на сегодня. Ну, надеюсь, завтра, может быть, доберусь. Попробую добраться. Еду сейчас домой. Попробую запилить 3 видоса. По поводу ступичного подшипника по-любому видос залетит. По поводу 2 ГРМов. Это Ford и Renault. Постараюсь сделать, а там уже будет далее видно. Ну, в принципе, сегодня вы это видео посмотрите. Для меня оно уже будет вчера, потому что это уже будет в новом выпуске. Да, кстати, ребята, обещал, что видео выйдет в 9 часов. Почему видео не вышло? Использовался трафик, не знаю почему. Закончился интернет. И вот сейчас домой доеду, закину, подключу к Wi-Fi, подключусь, и, конечно, видео загрузится. Планировал выпустить его в 8 часов, но так оно не вышло. Едем домой. Идем до хаты. Отработали. Пора спать. Завтра новый день. Новый день сурка. Ребята, новый день. Время 8:30.
Идем на работу. Вот там остановка. Примерно с машины в Тигуан насыпано снега. Взял водички рыбком новой. 2 литра. Вернее, 2 по 5. Так, ребят, пока мы едем, хочу еще раз повториться. Это последний раз, наверное, когда я повторяю. Просто это уже нереально на самом деле. Вот вы пишете, где техпроцесс. Техпроцесс пишется. Я показываю вот этими видео, что я пока не успеваю его выкинуть. Но чтобы хоть какая-то была активность, потому что YouTube вообще меня в ноль скинул. И получается, ни просмотров, вообще ничего нету. Я поэтому записываю это видео, показываю, как я работаю, что я делаю. По времени, допустим, сколько трачу. Те 2 видео, которые я записал, я должен был вчера их попытаться хотя бы одно из них закинуть. У меня ни на одно время не получилось, ни на второе. Домой пока пришел, принял душ, искупался, там покушал. Все, времени нету, домой поздно приехал. Собственно, пока привел себя в порядок и уже пора спать уже. Если остаться, то на сегодняшний день я вообще буду никакой. То есть машину я буду делать уже, ну просто это не в состоянии, потому что уставший, я работаю и так без выходных. Я тот год проработал без выходных, но это мало кому понять. Это скажешь, ну это ж твои типа заморочки, твои проблемы. Вот. И вот в этом году я работаю также без выходных. Был понедельник, вторник выходной я себе сделал, но это для клиентов выходной. Я как работал, так дальше и работаю. Вот и получается, ребят, что работаю и все время без выходных. Я там не жалуюсь, я говорю, что просто было понимание, что техпроцесс будет, он никуда не делся, канал никуда не испортился. Кто пишет испортился, отписка, ради бога, удачи, всем до встречи, всем пока. Все остальные дальше смотрим видео и, собственно, отсюда уже отходим. Так, надо будет парковаться, надеюсь, не подзастрянем. Вчера снега подраскидал, это мои брички тут стоят. А сегодня вообще будет полная опа с работами. Ну вот, как-то так, все. Идем делать машину. А дальше уже будет видно, что будет, как будет. Поехали. Сейчас быстренько пробежимся по этой машинке. Что мы будем делать, давайте посмотрим. Было диагностировано, что прогорела гофра. Будем переваривать гофру. Было продиагностировано, что оторваны на сайлентблоках резинки. Ну, сами сайлентблоки надорваны. Далее, когда будем менять гофру, обязательно графитомедное кольцо. Есть небольшая загвоздка, пока нету болтов. А болты придут попозже. Пружины взяли, болты почему-то не дошли. Не знаю почему, но это не важно. Это вторые сайлентблоки, которые на рычаге. Они еще живые. Я просто посоветовал, что лучше поменять их до кучи. Потому что потом, если они выйдут из строя, опять разбирать и опять платить деньги те же самые. Все будет стоить в одну стоимость. Также болтается правое колесо. Продиагностировали. Что у нас еще осталось? И осталось втулочки стабилизатора. Втулки стабилизатора болтаются. Частая проблема, на которую практически никто, ну как никто, люди обращают, но в основном всегда забывают, что они присутствуют, что они тоже могут стучать. Вот такие моменты очень важны. Вот на сегодня фронт работы с этой машиной. Далее мы приступим к вот той машинке, которая Toyota стоит у нас. После Toyota пригонит еще Volkswagen. Замена сцепления. Что там замена сцепления у нас? Вот у нас сцепление, это на Toyota. Что там сцепление? И приступаем к ремонту Hyundai Elantra. Перескочила цепь, насколько перескочила, не знаю. Ехал, вроде заглохла машина, ну дальше будем разбираться. Ну а мы, в принципе, сейчас приступим к работе. Почему я приехал пораньше? Я выехал в 8:30 для того, чтобы сейчас немножко позаниматься с рыбками. Я у рыбок почищу фильтра. Вот они, мои красавцы, стоят. Вот аквариум. Давайте покажу, кто не видел, кто видел. Тут у меня бардак, не обращайте внимания, как-то так. Вот они, мои рыбки. Сейчас я у них чищу фильтра обязательно. И буду немножко сделаю подмену воды. Подмену воды каждый день делаю, заливаю через маленькую трубочку. Потому что иначе, может быть, падеж по рыбе, могут погибнуть. Здесь у меня разные сомики есть. Вот они, красавцы. Валифера. Вот она маленькая плавает, совсем малюсенькая. Вот она маленькая красавица. Улитки Хелены. Водорослиеды. Меченосцы, гурами.
кардиналы. Так, кто надо будет отключить, наверное, вспышку. Кардиналы, тетры. Кто еще здесь есть? Барбусы алые. Вот они, красавцы, плавают. Самы есть, как карадиросы. Вот они, карадиросы. Также самы присоски под названием анциструс. Они вот они у нас висят. Дальше, ребят, есть самы такие же анциструсы реды. Они находятся у нас вот здесь. Вот он еле виден, зараза, как его поглядеть. Вот он, красавец. Он вуалевый. Где он тут? Вот он, вуалевый. Есть креветки. Креветки, конечно, лучше смотреть с освещением. Креветки лучше смотреть с освещением. Давайте включим, посмотрим. Вот они, креветочки. Они сидят на фильтрике. Фильтр грязный уже, забился. Вот они, креветочки. Здесь снизу также они сидят. Еще много разной всякой рыбы, но она не видна. Меченосец, дурачок, взял в кормушку, залез. Теперь не выберется. Вот балда, надо будет его оттуда вытащить. Кормушку и так вверх поставил, они ее сами берут, ее подняли, опустили. Ну, в принципе, все. Водичку подлили, долили и начинаем заниматься ремонтом машинки. На этой машинке, на Geely M Grand, был диагностирован отрыв сайлентблока. Надеюсь, видно. В таком виде она и вот и с той стороны оторвала сайлентблок, и с этой стороны оторвала сайлентблок. Далее, ребят, смотрите, что мы делаем. Вот они, втулочки стабилизатора. Попробую снять так, чтобы было видно. Секунду сейчас. Пробуем. Плохо то, что я болтаюсь и болтается телефон. Попробую зафиксировать его. Как тут в этом положении настроить сейчас. Есть, да? И теперь пробуем. Шатаем сейчас. Надеюсь, видно, как сайлентблок гуляет. Ну, не сайлентблок, а втулка. Еще у него есть смещение. То есть он может вот так смещаться. Раз. Раз. Эти моменты почему-то все упускают. Хотя это очень важно на самом деле. Здесь у нас примерно то же самое будет. Так, повторюсь еще раз и больше повторяться не буду. Все работы, которые я делаю, все обязательно буду записывать, прописывать, показывать, рассказывать. Все производится запись, я все записываю. Единственное, что я прихожу очень поздно домой, и я не могу всегда смонтировать видео, поэтому, ребят, потерпите, подождите, все будет, все видео я покажу обязательно. Вот, вам просто следует подождать немножко, и все. Видно, там вот камушки лежат на трубках. Вот их надо будет убрать, удалить. Попробую сейчас выключить свет, который у нас светится. Вот они, камушки. Они могут со временем перетереть саму еще и трубку. Ну, щебень какая-то, типа такого валяется. Это мы все сделаем, уберем. Сайлентблок еще хороший. Нет, не думаю. Давайте посмотрим. Берем. Оп. А он практически и не держался. Вот только вот в этом месте держался. Вот в этом видно. Все остальное отслоилось. И как-то так. Но если его поставить на место в таком положении, он еще походит. А вот в таком положении он уже ходить не будет. Та-дамс! Правая сторона по сайлентблоку то же самое. Сайлентблок отслоился, упал вниз рычаг. И видно, прям вот он в самом низу находится. Так, ребят, встрял я с этими болтами, разработал кое-как один, разработал второй, но времени ушло просто нереально. Также была проблема вот с этим болтом открутить. Время уже, давайте я покажу, чтобы было понятно. Поменял я только рычаг, перебрал, сделал ремонт рычага и поменял две втулки стабилизатора, ушел целый день. Эту бричку не забрали, вроде завтра заберет. Toyota заезжает, Мицарь пригнали на ремонт, Элантра, та, которая с двигателем. Надо будет сейчас снега еще подразгрести. Я вот здесь
убрал кусочек снега, но видите, как получается, не хватает. Вот здесь сейчас еще надо будет убрать. И вот здесь выезд сделать, чтобы убрать, потому что я уже не смогу выехать, потому что эта машина недвижима. Эта машина недвижима. Туда я не выйду никак абсолютно. Поэтому сейчас буду разгребать вот этот выезд. Попробую хотя бы убрать. Ну, в принципе, получится. Время уже там порядка 8 часов уже. Вот такая засада. Один рычаг перебрал. Сумма ремонта 450 рублей за рычаг. Не пошел болт. Ну, там сверху добавлю 200 рублей, но не в этом дело. Также по втулкам стабилизатора. Замена втулок стабилизатора 250 рублей, так как не снимается подрамник. Вот, то, что пришлось болты раскручивать. Конечно, придется также добавить, но добавить в пределах разумного, потому что ни человек не виноват, никто не виноват. Но, тем не менее, для того, чтобы вы понимали, вчерашний, к примеру, день, это был ГРМ, это был ступичный подшипник, и сегодняшний день, ну, вот так вот машина погасла. Я не расстраиваюсь, все нормально, в принципе, это работа, к этому привыкаю, ну, как-то нормально все отношусь к этому, поэтому будем дальше двигаться, работать. В любой работе рады, какая есть, такая есть. Завтра, надеюсь, приступлю к ремонту Toyota завтра. И после нее буду делать Hyundai. Та машина, которая должна была приехать со сцеплением Volkswagen, уже не помню, там какая модель его, почему-то не приехал. Пообещал к обеду, он вчера пришел, проговорил, он должен был с утра приехать. Он с утра не приехал, приехал и сказал, что я сегодня приеду к обеду. Я его в обед ждал, специально под него расчистил место, чтобы поставить туда, но он не заходил приехать. Но он приехал зато Mitsubishi машинка, поэтому, в принципе, разменялись, как говорится. Один не приехал, приехал другой. Вот этот не забрал, гад такой. Моя вот она стоит прям вплотную, если видишь. Вот она прям вплотную, тут миллиметраж. Надо еще там будет. Ну, короче, делаем машину и потом уже все остальное. Самое что прикольно, сейчас нагреб снега. Сейчас здесь тоже надо будет подубрать, чтобы сюда можно было тоже машину поставить. А на завтра опять... Привет. А на завтра опять снег передают. Завтра опять с лопатой выковыривать машины. Вот на этой трассе, собственно, все время почистил снег, убрал. Подтапливаю печку, хожу, подкидываю дрова. Здесь подраскидал, теперь можно будет выехать, поставить туда еще 2 машины. Здесь сугроб накидал. Идем дальше, занимаемся работой. Почему я сейчас убрал? Чтобы ночью, когда я поеду домой, чтобы ночью не раскидывать. Сейчас пока еще светло, в принципе, еще нормально. Вот. Час улетел за здрасте убрать вот тот пятачок от снега. Так, ну, в принципе, и все. Сейчас поеду домой. Время 21:53. Я уже ничего не успею сделать. Подшипник поменяю завтра. Конкретно по этой машине, что я сделал? Я заменил левый рычаг сайлентблоки. Я заменил правый рычаг сайлентблоки. И заменил 2 втулки стабилизатора всего лишь. При том, что машина стояла уже со вчерашнего дня, я загнал. Но как-то так. Смысл такой, что не всегда бывает идет так, как хотелось бы. Можно было, конечно, дернуть подрамник, но цена, замена втулок выросла бы, грубо говоря, там, ну, на данный момент, если бы они нормально пошли бы, я взял бы 250 рублей за штуку, это 500. Здесь я добавлю, ну, рублей 150 хотя бы докину за головняк. Если бы я дергал бы подрамник, я взял бы 1500, плюс те же самые по 500, это была бы сумма 2000 рублей бы за замену 2 втулок стабилизатора. Поэтому как бы я отнесся, это мой постоянный клиент, не обдираю. Да, конечно, себе немного в минус, но вариантов здесь нету, ребят. Поэтому как есть, так и есть. Грубо говоря, ту же самую вот 1000 рублей, там 1500 за день заработал, в принципе, тоже неплохо. Понятное дело, что все свет, отопление, все это расходные материалы, которые требуют финансов, но тем не менее
выбирать не из чего, а делаем то, что есть. Элантру пригнали Mitsubishi. Давайте выйдем, посмотрим. Мороз опять начал подниматься. Моя тачка быть начинает потихонечку то ли снег вот сыпать. Как раз я и говорил, что завтра будет снег. Идти. Видно, вот он срывается потихонечку. Вот красавчик летит. Едем домой, потому что мне еще предстоит аккуратно здесь выехать через вот ту часть. Ну и в принципе все. Завтра увидимся. И там уже будет видно, собственно, что успеем завтра сделать. На сегодня я планировал сделать еще вот ту Тойоту. Но вот эта машина стопорнула, конечно, вроде там ерунда все было. Но тем не менее забрала время хорошо. Завтра попытаемся сделать Тойоту. И тачка без палева поехала. Без фар, без ничего. Завтра попытаемся сделать Тойоту, хотя бы эту добить машину. И начать делать хюндайчика и Элантру. Смотреть, что там с цепью у него случилось. Перескочила, голову побила, двигатель побила или нет. Будем разбирать. Все, ребят, всем до встречи, всем пока. И помните, пора ехать домой. Всем пока.